Уважаемые, уважаемые, господа, успокойтесь. Я хотел бы представиться, здесь появились люди в форме, естественно, вызвало у всех какие-то непонятные ассоциации. Так вот, мы здесь для того, чтобы не допустить Путину радоваться, чтобы мы между собой не начали ругаться и драться. Это меня прислал командир восьмой сотни Михнюк Олег Иванович. Я... Я Цепко Алексей, представитель восьмой сотни афганцев. Конкретно нахожусь здесь с людьми, чтобы не допустить противостояния. Если у вас есть спорные вопросы, сядьте, разберитесь, отложите сессию. Никто не умирает. Единственное, бюджет города. Примите его сейчас исключительно для того, чтобы работали все структуры города. Никакого конфронтации, никакого конфликта мы не допустим. Сядьте между собой, разберитесь сейчас конфликт, не нужно сейчас вражда. Если у вас есть противостояние, соберитесь те люди, которые принимают решение. Только для этого мы сюда приехали. Поэтому не хотелось бы, чтобы у вас ассоциация с какими-то было бандитами, прихвостными чьими если, если, вы доверяете восьмой афганцев, пожалуйста, отнеситесь к этому, перенесите эту сессию и разберитесь между собой. Драться здесь никто не будет под телевидение, и сейчас России показывает, что в Ирпене происходит какой-то деребан и преподнести можно завтра будет все по-разному. Но сегодня прошу вас, остановитесь. Сядьте. Значит, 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 есть какие-то недоговоренности. Раз идет работа сессии и происходит вот это, это не работа. Одну минутку. Это представитель места. Я... Секундочку, всем скажу. Я, во-первых, подождите, минуточку. Пожалуйста. Я представитель беспартийной. Я представитель